Сколько у нас еще костров осталось? Уже 6 проехали. Еще 5 и все. У нас на все костры бензин не хватит. Да. Наш костер в тумане светит. Ну, куда поедем? Вверх, что ли? Давай вверх и направо. А какую вам Таню-то надо? У нас 3 их в лагере. Вот это. Это Таня Сиротина. Ну и в лагере сейчас нет, она дома, к ней жених приехал. Степан Воронов? Да, он самый. А вы его знаете? Ну, Тоже? как же. А где он сейчас? Ну где же? У нее дома, в Зеленодольске. Ой, такого хорошего человека наконец встретила. Вы так полагаете? Ну, конечно, с ребенком берет. А каждую неделю приезжает. Значит, у Тани есть ребенок? Да, здесь у нас в лагере. А квартира у нее в поселке. Могу адрес дать. Да-да. Зеленая улица, 66. Честно говоря, не надеялся, что сразу же найдем Воронова. А я сейчас не верю. По законам подлости на дверях окажется замок. Ну, что ж, как в воду глядел? Вы к Тане Сиротиной? Да. А она со Степаном в парк пошла. Кино собирались смотреть.